A Russian scholar has said that BRICS is entering a new stage of development. The 15th BRICS Summit was held on August 22nd to 24th in Johannesburg, South Africa, amid increased interest among developing countries to join the bloc. During the summit, BRICS leaders agreed to invite 6 countries, namely Argentina, Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia, and the United Arab Emirates, to join the group. Their membership will take effect on January 1st, 2024. БРИКС действительно переходит на новый этап развития. И БРИКС задумывался совсем в другую эпоху, с другими экономическими потенциалами и с другими, скажем, политическими, в другой степени политической безопасности. И сейчас БРИКС постепенно перестраивается. Поэтому, конечно, я думаю, что, наверное, это будет самый значимый форум БРИКС за последние годы. Поэтому, конечно, БРИКС сам по себе становится крайне привлекательной структурой. Slove also highlighted China's role within the BRICS mechanism. И, наконец, конечно же, Китай выступает за разумное расширение БРИКС в области экономического взаимодействия, устранение тарифных барьеров, упрощение процедур оформления грузов и так далее. За последние годы Китай выступил с несколькими очень существенными инициативами в области БРИКС. Ну, во-первых, эта инициатива, конечно, использует БРИКС для целей глобального развития и устойчивости. Что очень важно, это не пустая фраза, это прежде всего взаимодействие в области новых экономических форматов.